Торгово-виставковий комплекс «Світ» – це широкий асортимент різноманітних світильників, люстр, бра, торшерів, садових та елітних шкіряних меблів. Пропонуємо ексклюзивні люстри та дзеркала за найдешевими цінами у регіоні. Торгово-виставковий комплекс «Світ» – без нас просто неможливо. вечора, шановні глядачі, з давніх давин жінки приховували своє волосся під хустками, бо волосся було великою спокусою для чоловіків. Чому ж ми, сучасні жінки, буваємо безжалісними до однієї із своїх головних прикрас? Сьогодні ми вам підкажемо, як зберегти красу волосся, які зачіски та колір волосся будуть у моді весною та влітку нинішнього року? А ще ви почуєте поради від майстра перукаря Олександра Маслова? Доброго вечора, Олександре. За Саша, ну прежде всього мені хотілось би почати наш розговор з общих таких понять. Скажіть, пожалуйста, із яких частей состоїть волос і від чого залежить толщина, цвіт, конфігурація наших волос? Ну, чтобы было так понятно, не будем углубляться там в все строение. Внутренняя часть волоса это фолликула, это корень волоса, и стержень, на котором располагаются чешойки. Волосы залаживаются еще в утробе матери, на третьем месяце беременности. И количество их и цвет заложено генетически. Цвет волос зависит э, от пигментов. Это черно-коричневый и желто-красный пигменты. и и толщина волос тоже напрямую зависит от цвета. Самые тонкие волосы у блондинок, толще у брюнеток, и самые толстые – это шатенки. Я почему-то думала, что самые толстые волосы у брюнеток. Вот мне почему-то так казалось. Или то ли этот цвет повлиял. Вот мне это кажется, зависит и от пигмента, и от строения волосинки. Самые тонкие волосы у блондинок, натуральных блондинок. Скажите, пожалуйста, как же правильно ухаживать за волосами? Как часто их мыть? Каким шампунем? Вот какая температура воды должна быть? Волосы распределяются как бы на три. Это нормальные волосы, сухие волосы и жирные. Самые красивые и блестящие волосы – это нормальные. За ними ну, минимальный, можно сказать, уход. Их нужно мыть ну, реже, чем все остальные. Сухие волосы нужно определять особое внимание. Нужно смотреть на кожу головы и на сами волосы. Шампунь нужно подбирать для кожи головы, если это сухая кожа головы. И для кончиков отдельно подбирать кондиционер. Жирные волосы нужно мыть чаще всего. Жирные волосы, они всегда тусклые, они быстро жирнеют. Поэтому шампунь должен быть только для жирных волос. Но уже следственно маска или кондиционер должны быть очень мягкими. Они не должны быть насыщены силиконом, либо какими-то тяжелыми компонентами, которые утяжеляют волосы, и делают их жирными. Скажите, пожалуйста, какова должна быть температура воды? Температура воды должна быть всегда теплой. Температура воды не должна быть ни холодной, ни горячей. Очень горячая вода высушивает и кожу головы, и волосы. И волосы становятся ломкими у них высыхают и отрываются чешуйки, от этого может появиться и перхоть. Мы можем часто мыть одним и тем же шампунем волосы свои. Скажите, а правильно ли это или, может быть, с какой-то периодичностью нужно менять шампунь? Шампунь периодически можно менять даже и нужно, потому что кожа головы привыкает к шампуням. Ну, не так часто можно купить у нас нормальный шампунь. Вы сами понимаете, что очень много поделок. И... Ну, конечно, если человек обслуживается в салоне и красится, допустим, или там натуральные волосы, либо крашеные, то, конечно, правильно подбирать профессиональный уход за волосами. Это нужно советоваться с мастером. Мастер может подобрать правильный уход за волосами. Волосы могут быть комбинированными, не только сухими и жирными, они могут быть жирными от корня и сухие кончики. То есть шампунь Одной марки кондиционер другой. То есть марка одна, а тип волос разный, комбинированные волосы. Скажите, можно использовать народные средства? Я знаю, что светлые волосы ополаскивают отварами ромашки, ромашки ну, да. и так далее. Конечно, можно. Даже нужно. Но если у вас окрашенные волосы, то не нужно использовать хну. Хна – это только натуральные волосы потому что в хне есть тяжелые металлы, они вступают в реакцию с химическими компонентами, которые есть в краске, а краска, когда окрашены волосы, естественно, химические компоненты есть и в волосах, поэтому хной пользоваться не стоит. А полоскать ромашками, ну, народные средства, это больше, конечно, подходит для натуральных волос, потому что натуральный блонд, если вы натуральные волосы споласкиваете ромашкой, они могут стать светлее. Окрашенные волосы навряд ли станут светлее, они просто станут желтее. Вот и все. Если карадуба даже взять, но ну, это больше для темных волос, потому что блонд сразу станет серовато бурым. Приобретает любая трава имеет свой цвет, поэтому все травяные маски только для натуральных волос больше. Для окрашенных волос, конечно, лучше использовать оттеночные, наверное, Или, да, шампуни. Да? да, есть оттеночные отдельно шампуни, отдельно масочки. Вот. Ну, а так просто маски из народных средств каких-то делать. Т те же самые там яйцо, витамины, коньяк. Ну, много всяких средств. Это То уже все индив... это полезно. Да, наверное, это все полезно, полезно, но это все индивидуально. И лучше, конечно, советоваться. Скажите, пожалуйста, после мытья волос, как мы сушим волосы? И как правильно поступить? Чем нужно высушивать? Используют фен или это естественная сушка волос? Или использовать просто полотенце? Или хаотично можно вытирать волосы? Вот вы как мастер, что вы посоветуете? Ну, что касается сушки волос, прежде всего, если человек в домашних условиях да, это делает, там нужно сделать укладку, вымыть волосы, завернуть в полотенце, и хотя бы минут 15-20 волосы должны полотенце водичка должна впитаться. Только потом их нужно расчесывать и сушить. Короткие волосы расчесывать нужно от корня, длинные волосы, начиная с кончиков, поднимая корню волос, чтобы не травмировать волосы, потому что волосы мокрые, они растягиваются, они более такие ломкие. То есть нужно уже такие влажные волосы. Скажите, как расчесывать правильно, какими расческами? Можно использовать расчески или щетки очень в моде сейчас. Вы как мастер что посоветуете? Ну, что касается коротких волос, ну, наверное, особого значения не имеет, потому что волос менее поддается травматизму. А для длинных волос, конечно, лучше использовать деревянные гребни с широкими зубьями, начиная от кончиков и до корня. Мы говорили Первоначально о толщине волос. Скажите, пожалуйста, но ну, если природа не наделила густыми волосами, можно ли изменить толщину волос в процессе ну, жизни? Толщину волос, конечно, то, что заложено генетически, изменить уже невозможно. Но можно при укладке увеличить объем и визуально толщину и плотность волос стайлингами. Для тонких волос есть специальные пенки, которые, у которых маленькая фиксация. Не нужно для тонких волос использовать очень сильную пенку, потому что она волосы делает еще тяжелее. Для этого нужна маленькая фиксация. Есть прикорневые спреи, которые можно использовать. Крема. Но это все должно быть очень легким, если это волосы тонкие. Если волосы более толстые и более плотные, там есть другие средства термозащиты, которые наносятся на волосы. То есть уже более шелковистыми, наоборот, можно сделать. Ну а тонкие, более плотными можно сделать ну, Сталином. Чтобы э, пышная была прическа, э, я знаю, что еще используют и наращивание волос. Это в моде сейчас, да? Вот расскажите поподробнее. Наращивание волос пользуется спросом. Э, наращивание волос очень много. Есть холодное наращивание, есть наращивание капсулами, э, есть наращивание на лентах, трессовое наращивание и наращивание на клипсах. То есть самое такое, чем человек может сам, в общем, безвредно для волос, это, конечно, наращивание на клипсах. То есть это такое на тресах волосы на маленьких клипсах, которые женщина может сама снять, помыть, сделать укладку, прицепить себе их, ну и в носке там использовать в укладке. То есть такое наращивание как капсулы. Это уже наращивание носится до полугода, в зависимости от роста волос. Вот вы нарастили, вы можете ходить 3 месяца, потом там делается коррекция. То есть для, для волос, если волосы ломкие и тонкие, это, конечно, очень тяжело. То есть еще нужно смотреть, конечно, на волосы. Самое легкое – это вот только клипсы. Наращивание методов очень много, длины и ровные, вьющиеся. То есть можно подобрать полностью по цвету волос, даже по текстуре. Замечательно. Я видела еще, что используют наращивание, то есть э, какими-то прядями, прядями совершенно другого оттенка. Это тоже в моде? Да, То есть если и зеленого, хочется, и малинового прядь была. Если это... хочется какой-то яркий акцент сделать, но не хочется травмировать волосы, окрашивать, то это тоже очень удобно. Спасибо. Скажите, пожалуйста, какие процедуры нужно выполнять для того, чтобы волосы имели здоровый вид? Здоровый вид волос, прежде всего, зависит от правильного ухода с ними. То есть от правильно подобранного шампуня, кондиционера, естественно, и от окрашивания волос. Если это салоновское окрашивание, очень мягкая краска безамиачная, подобранные средства, то волосы всегда будут выглядеть красивыми и блестящими. Ну, некоторые процедуры, конечно, иногда, если это требует такие как реконструкция волос, лечение волос. Это все можно делать в салонах, это можно покупать в аптеках, если там человек не может себе позволить, он может сделать это в домашних условиях. Лечение волос, также витамины. Тем более, когда заканчивается зима, еще витаминов нет, волосы, ногти требуют витаминов, и их желательно женщинам пропить. Вы, как специалист, скажите, можно ли навсегда избавиться от перхоти в салонах наших? Ну, перхоть – это такой вопрос. Очень много причин появления перхоти. Это могут быть как и внешние факторы воздействия, но в большем случае это, конечно, внутренние. Это нарушение работы сальных желез, может быть. Это и стрессовые ситуации, заболевания внутренних органов. То есть тут много факторов. Если такие Видимые, что мастер может посмотреть, это от сухости волос, когда чешуйки от стержня отрываются и на голове это как сухая перхоть. Это можно в салоне вылечить, удалить, использовать правильные средства. Но что касается уже таких более серьезных заболеваний, это и грибковые заболевания кожи, и началом сибореи может быть появление перхоти. Поэтому ну, лучше, конечно, обратиться либо к трихологу, либо к дерматологу. Давайте поговорим о более приятном. Скажите, пожалуйста, какой цвет волос в моде нынешним сезоном, весна-лето? Весна-лето 2011, цвет волос, ну, в основном, конечно, теплые оттенки. Это, если для блонда, это бежевые, золотистые, пшеничные оттенки. Все такая более натуральная гамма. Что касается темных, это шоколадные оттенки. В ярких оттенках это рыжие оттенки различные, медовые, карамелевые, то есть все теплое. Что делать шатенкам, брюнеткам? Шатенки, брюнетки, ну, конечно, тут опять же, это же не значит, что если в моде весной теплые оттенки, то нужно всем выкраситься в шоколадный цвет. Есть четыре типажа женщин, это зима, весна, осень и лето. То есть если зима и лето подходят холодные оттенки, то остальным подходят теплые. Тут уже нужно исходить, конечно из того, что идет. Как всегда говорят, модно не то, что вот модно то, что идет, да, не то, что прям в этой весной. Поэтому нужно, конечно, уже подбирать все индивидуально. Совсем недавно, года два назад, в моде было колорирование и милирование. Скажите, как вы относитесь к, к этому типу окрашивания волос? Насчет колорирования и милирования, оно всегда как бы было и будет. Оно уходит, возвращается, ну, прежде всего, это удобно. Если человек более занятой, там нет времени там, ежемесячно или каждые три недели, если это одно, окрашивание в один цвет, то, конечно, в основном это окраска каждые три недели корней, чтобы был более ровный, более красивый, блестящий цвет. Если это окрашивание в салоне профессиональными красками, то красить корни нужно каждые три недели. Вот. Если позволяет цвет волос, если это идет, если волосы не разрушаются, если они не очень тонкие, если это красиво, то и колорирование всегда приемлемо. Лишь бы это шло человеку, лишь бы это это было удобно. Сколько то допустимо можно? в колорировании оттенков? Два, оттенков три, четыре. Может быть очень много. Тут исходят из чего. Если волосы тонкие и визуально хочется придать объема, то оттенков может быть и до пяти. Ну, конечно, ну так средняя это 2-3 это уже так более такой вариант потому что ну зачастую при не совсем смешивании тонов может конечно получиться каламбур но лучше конечно 2-3 оттенка не больше достаточно да достаточно Скажите, пожалуйста, а в моде прямые или кудрявые волосы будут нынешним сезоном? Ну, в основном прямые. Волосы, если это длинные волосы, нельзя сказать, что модно. Либо длинные, либо короткие, все длинные. И короткие волосы, и средние, и длинные. Если это длинные, то, конечно, прямые красивые волосы э, с густыми челками. Если это средняя длина волос, э, а челка длинная, короткая должна быть. Ну это опять же, это уже зависит от типа лица круглая, треугольная, квадратная. То есть это нужно уже подбирать, вообще идет ли челка, нужна ли она. Она должна быть более массивная, более легкая. Если лицо треугольное, то челка может быть очень массивной, чтобы, ну, как немножко его. Если лицо круглое, то такую челку уже делать нельзя, но лицо немножко наоборот округлит и сделает меньше. То есть визуально это тоже нужно учитывать. Что касается средних длин, то в моде до сих пор стрижки на основе коры, боб -каре. Возвращается опять стрижка паш. Но это, конечно, уже для более таких густых, ровных волос по валу лица. Тоже очень красиво. Скажите, а если захочется все-таки кудрей, есть ли альтернатива химической завивки Да, конечно. Очень много укладок. Можно также уложить диффузор, плойка, бигуди очень много это можно сделать допустим на какой-то праздник то есть не то что вы сделали кудри и вы будете с ними ходить пока не сострижете то есть это можно использовать как укладку либо дома либо в салоне прически о них женщина может говорить мне кажется бесконечно давайте мы поговорим сейчас о наиболее модных в этом сезоне что вы можете рассказать о прическах ну что касается причесок более модные но ну, возвращаются прежде всего особенно если это выпускные баллы возвращаются прически 60-х. это те же самые улитки те же самые бабетки волны на волосах вот я могу показать after, ä, наподобие after. вот на длинных волосах такие вот волны вот mm -hmm. если видно вот волны по темным волосам cunning, <immen> вроде бы волосы остаются длинными но очень красивые волны <Theatre> <Ninja> Потом такие вот укладочки тоже такого стиля 60. Ну, это тоже 60-е. Да, прически годы, такие да. тоже. Да, ой, Ну, а это, здесь это уже очень комбинированные интересно. прически. Да, это выпускной балл. Тут mm -hmm. несколько вариантов. Тут и плетение. Также и плетение тоже в моде сейчас используют в прическах очень много плетений. Это внутренние косы, внешние косы. Это жгутики. Для выпускных баллов это очень актуально. Также коктейльные прически тоже, это может быть любая хаотичная прическа, не обязательно должна быть классическая, но это опять же нужно учитывать наряд ну, и причина, для какой вы делаете, то есть либо это коктейльная прическа, либо это вечерняя, классическая, свадебная, то есть это тоже учитывается. Какие элементы можно использовать в прическах? Что используется сейчас? Цветы, бусы, э я знаю. Вот ну, шпильки в основном, соси, возможно, конечно, это если стразами. это такие прически, которые вот несколько элементов, где вы видели плетение, жгутики, то там минимальное количество украшений должно быть. Это может быть какие-то там стразики, блестящие, маленькие заколочки. Особо объемных цветов, украшений практически никто не использует. То есть все должно быть так. В пределах разумного. Все должно быть акцент на прическе, не на украшениях. Офисные прически каковы должны быть? Офисные прически – это всегда классика. Ну, это прежде всего, наверное, укладка. Это не всегда должна быть прическа. Если это прическа, то это может быть улитка, это может быть гладкий хвост. Просто классический вариант. Уместно ли использовать какой-то декор, может быть, какую-то красивую заколку? Конечно. Заколки могут быть любые. Ну, конечно, если это вариант офиса, то это должна быть не объемная, не вызывающая заколочка, какая-то маленькая, ну, акцентирующая там, подходящая к наряду, то есть ну, какой-то блеск в волосах. Это да. Что можете посоветовать нашим школьницам? Школьницам. Косички плести школьницам. Это красиво, это актуально. Сейчас очень много видов плетений. И наружные косы, и обычная коса, и колоски. И можно по кругу головы заплести колоски. Ну, много очень вариантов. Поэтому для девочки, для школьницы это всегда красиво и актуально. Спасибо, Александр. Ну а теперь мастер-класс от вас. Скажите, пожалуйста, очень краткие ответы должны быть. Скажите, пожалуйста, мылом мыть волосы вредно или полезно? Не нужно. <laughs> Лучший способ высушить волосы после мытья? Ну, естественный лучше. Ну, если это нужно быстро, то, конечно, фен. Но естественным образом высушить волосы, если, допустим, они натурально кудрявые, можно высушить естественным образом очень красиво. Если волосы э, тонкие и прямые, то естественно естественным образом, и если это короткая стрижка, вы не высушите. Если часто расчесывать волосы, улучшается ли от этого их внешний вид? Часто нет. Два раза в день это более чем достаточно. Можно ли употреблять средства по уходу за волосами, содержащие спирт? Нет. Категорически? Нет. Высушивает кожу головы, высушивает волосы. Отсюда даже и перхоть, зуд и все остальное. Как избавиться от посеченных кончиков? Стричь. Защищает ли головной убор наши волосы? От солнца, да. От мороза? Ну, от мороза тоже, но больше, конечно, волосы страдают от солнца, от ветра, от морской воды. Какие порекомендуете расчески? Для расчесывания деревянные расчески, конечно же. Ну а, а так, для укладки сейчас очень много всяких расчесок. Это, конечно, керамические покрытия, которые не металлические расчески, керамические, которые не дают волосам. Нагреваться. Блестящие Всегда. волосы это какие? Здоровые, нормальные, жирные? Блестящие волосы это нормальные и здоровые. И жирные волосы, и сухие, они тусклые. Ну и последний вопрос. Скажите, можно ли вырывать седые волосы? Нет. От этого ничего не изменится. Если пигмента в волосах уже нет, он все равно будет расти седой. Ну а что посоветуете, если все-таки появилась седина? Красить. Окрашивать волосы, естественно. Спасибо большое, Александр, за беседу і за полезные советы. Модрі жінки говорять, що виходячи будь то у хлібний магазин або у офіс, ми повинні виглядати так, начебто нас запросили на вечерю до Королеви Британії. Отже, бажаю всім жінкам здоров'я та краси. Знаходьте час і обов'язково, дбайте про себе. Всього найкращого зустрінемось наступного тижня. Торговий комплекс «Світ» – це широкий асортимент різноманітних світильників, люстр, бра, торшерів, садових та елітних шкіряних меблів. Пропонуємо ексклюзивні люстри та дзеркала за найдешевими цінами у регіоні. Торгово-виставковий комплекс «Світ». без нас просто неможливо.